Никакое давление на следствие не оказывается? У вас нет никаких вопросов? Ну, насколько я ну, знаю, что на свидетелей оказывалось давление. Оказывалось давление на сторожа, который видел, как Анасюк-младший пил со своими знакомыми на дачах там. И его запугивали, он боялся говорить. Я не знаю, на данный момент он сказал следствию, ну, давал показания или нет. Но когда последний раз разговаривала с прокурором, то вроде бы как, я не знаю, этот сторож или другой, но вроде как давал. Второе с самого начала, когда, ну, когда у них еще миллион версий было по поводу кражи машины и прочего и прочего. Они заставляли рабочих, которые у них э, делали, э, забор строили. Они сказали, что не заплатят им за работу, если, э, если они не скажут, что эта машина была, ну, не подтвердят, что она была угнана. И поначалу в деле они дали показания, что, что машина была угнана и что не он за рулем был, не поносил Павел. А потом видно, когда они узнали, что э, там погибший на тот момент один папа мой был, и что двое очень тяжелых в больнице, они отказались от э, показаний, что угнана машина была. Вот. Но... Было давление и сообщали нам и официально, как точнее неофициально, что да, было на самом деле давление. И на суде по пресечению это оглашалось, что было давление на свидетелей. По, по суду, в суд не перенесли сегодня? Я еще не знаю. Я вчера писала в суд заявление о том, что я прошу перенести рассмотрение дела. Но мы не знаем, это только в 12 часов суд должен быть в Артемовске. И решение будет. Да. Да, ну, ваш представитель там будет? Нет. А сейчас он находится по носилку младший под арестом, да? На 60 суток. И они пытаются это оспорить, чтобы... Да, вам... они подали апелляцию, чтобы его выпустили под залог. А залог определяли сумму? 5 миллионов. Mm. 5 миллионов. И не готовы внести эту сумму? Ну, раз они просят, значит, да. у <говорит> них <говорит> напишите ему, ему он уже просто записал, что там зарегистрировался, как координатор. Они сказали,